А Харли Квинн храпит? Ничего не знаю про нее. Кто это? Жена. А, господи, жена. Нет. А вообще жена может храпеть? Храпит? Да нет же. Ну, Моя тут- храпит. а ты спишь и слышишь? Или слышишь Я сплю с и ней. не можешь уснуть? Я с ней сплю. Это прекрасно.